А щоб остаточно з'ясувати, як зі спокійним серцем залишати малюка, і взагалі, що це за період в житті дитини, в житті сім'ї, в якої малюк іде йде дитячий садочок, і взагалі, е які показники характерні для цього віку, психологічні, е ми поговоримо з нашою постійною гостею Тетяною Рогоженською, психологом. Доброго ранку вам, Тетяна. Отже, такі милі діти і так плачуть гірко. Взагали, вот этот век, что это за век для того, чтобы ввести в курс справы наших глядачей, которые собираются, або в них ходит дитя в детский садочек? Если мы говорим приблизительно о трех годах жизни ребенка, то это возраст, когда дети начинают себя пробовать. Пробовать в разных ролях, пробовать себя в отношениях с другим. Они что-то начинают уже пополнять и создавать себя в качестве какого-то какого образа. Поэтому, с одной стороны, для детей уже, когда они входят в детский коллектив, для них это хорошая возможность уже себя попробовать со сверстниками. Они начинают играть уже в какие-то профессии, в какие-то отношения, там, мамы и папы, там, дочери и матери, отца. Вот это такие вот ролевые, это возраст ролевых игр. И смысл их как раз в том, чтобы уже как-то, ведь образ уже создан, ребенок уже хочет что-то, с чем-то себя идентифицировать. И уже идентифицировал, если он в это, в это, играет. Но теперь есть возможность все это попробовать. И то есть детский коллектив это как раз та возможность, так? Да. То есть рекомендуется с самого этого века вводить, вводить детей в детский коллектив. Але е, буває таке, що дітей вводять в колектив раніше, десь півтора рочки. Взагалі в садочки беруть з рік і чотири. Е, на вашу думку, як краще, от який вік обрати? Дуже часто батьки стоять перед вибором зараз віддати, коли вже можна, і іноді існує потреба віддати так, у зв'язку з сімейним становищем та мамі потрібно виходити на роботу, чи ще якісь. Такі виникають стосунки обставини, і от від півтора роки і три роки від півтора до трьох, який оптимальний період, щоб якось легше вести дитину в колектив? Ну скажімо так, це є необхідність. у самих родителей дійсно давати ребенка раніше в дітський сад. Но я бы не говорила здесь о, о, о конкретных, там, например, год, два, три года, а все-таки о тех функциях и навыках, которые должны быть у ребенка. И вообще-то, каждого ребенка, независимо от возраста, нужно к детскому саду и к социуму готовить. Будь то мы отдаем ребенка в полтора года или в три года, или некоторые дети не ходят в детский сад, но уже идут в школу. Но если говорить об этом, о том, как, как готовить, и что должно быть у ребенка, с одной стороны, у ребенка уже должна быть возможность как-то э, чувствовать и функционировать без мамы. То есть мама, мама уже куда-то, куда-то же мама может выходить в магазин, на работу на какое-то время. И нужно смотреть, как ребенок на это будет реагировать. Вот, здесь кто-то должен быть еще, кто будет с ребенком в отсутствии мамы говорить. Потому что угу. человек-то это существо говорящее, и именно благодаря речи у нас есть возможность как раз помещать в себя какие-то разные пространства вот, и представлять себя кем-то. Поэтому, допустим, в отсутствие мамы, если речь есть кого-то другого, который помогает с этим справиться, вот, и Мама заменитель. Ну, mm -hmm. да, даже здесь это не мама-заменитель, а тот, кто как раз будет говорить об отсутствии мамы. Mm -hmm. Потому что мама-заменитель ничего не даст в плане подготовки на место мамы будет становиться там папа, бабушка, еще кто-то, ну, если говорить по, по функции, но от этого, например, ребенок не адаптируется к социуму и не сможет себя там спокойно чувствовать, потому что мама для ребенка – это тот человек, который как-то удовлетворяет потребности, это тот, в ком ребенок нуждается, на кого можно опираться, кто будет говорить, как делать. Поэтому это первый. Второй момент – это уже что-то должно быть, где ребенок сможет хотя бы частично вот, но выдерживать фрустрацию, то есть что это такое? Это свои желания, которые хочется осуществить, вот сейчас и немедленно. Все-таки ребенок будет учиться, как-то чуть-чуть откладывать. Если это у ребенка есть, то это, конечно же, пригодится потом и в детском саду, потому что там уже есть какие-то правила, есть нормы, и есть отношения с другими людьми, детьми, которые не всегда будут совпадать с ожиданиями самого ребенка. То есть э -э баланс между хочу и надо. Да, да. да ребенку надо как каким-то образом потом выдержать это, поэтому этот навык нужен. И, наверное, еще самый главный момент в плане самой подготовки к коллективу к детскому это создание образа создание образа самого ребенка который уже будет до того как он пошел и столкнулся с с этой реальностью он будет уже туда помещен но например легче это происходит у детей у которых есть старшие братья и сестры угу. вот и ребенок младший уже понимает и видит что брат и сестра куда-то Куда-то куда уходит, уходит, уходит в какой-то какой детский сад, в какую-то школу, и, и родители как-то, у ребенка есть возможность наблюдать отношения, смотрите, родителя и старшего ребенка. Вот, и ребенок уже младший идентифицируется, он уже помещает себя в своем вот это в этом в этом каком-то образе уже в это пространство такое виртуальное воображаемое пространство, потому что функция воображаемая очень важна именно вот в, в этот период развития. И тогда все происходит автоматически. Подражая старшим, да? Да. Особенно вот наблюдаем очень часто утром, когда ведут малютку в детский сад. И ребенка в школу рядом, и на малютке такой же рюкзак, угу. он собрался точно так же, как и старший ребенок, и идет. Да. И он уже создал себе образ, что он куда-то точно так же, как и старший уходит. Да, и если нет старших братьев и сестер, тогда с ребенком нужно об этом говорить как о какой-то перспективе. Всегда что-то нужно набрасывать вперед сначала нужно об этом говорить, создавать это пространство, вот пробовать его именно в речи и в каких-то примерах, а потом уже ребенок уже с этим сталкивается и уже как-то начинает себя чувствовать, например, в детском саду, но ну, то же самое относится и к школе. Вот. И еще очень часто бывают какие, какие казусы. Вот. Когда мама в речи, там, например, пытаясь ребенка что-то как-то наказать, или от, отучить, да, ну как-то uh -huh. оставить без себя, может говорить, вот еще в раннем возрасте, вот будешь плохо себя вести, я тебя куда-то отдам, или я uh -huh. тебя брошу, или еще что. то Поэтому, если это это есть, если у ребенка формируется этот страх потери потери матери, с одной стороны, для мамы это очень удобно, потому что ребенок в этот момент боится слушает, и делает то, что она слушается, хочет, потому что он боится потерять. Но с другой стороны, как это влияет потом в дальнейшем? Оказывается, это, этот поход, например, в детский сад, оказывается этой страшной реальностью. И для ребенка сложнее понять, что за ним вернуться, uh -huh. сложнее понять, что, потому что у, у ребенка, у которого есть все-таки опыт ухода и возвращения матери, вот, он может отвлекаться, и он может действительно там играть с детьми. Вот, и ждать с нетерпением, и радоваться встрече с мамой, и, и уже это намного легче проходит. Но вот именно в таких случаях это очень часто трагедия, очень часто ребенок цепляется за маму, кричит, плачет, особенно тогда, когда это делают как-то насильно, это еще больше укрепляется. И несмотря на то, что мама возвращается, но тем не менее это может являться травмой. А вот как применить можно здесь такую. Поговорку, долгие проводы, лишние слезы. Вот как лучше прощаться с ребенком, когда ты его приводишь в детский сад? Ну, прощаться, говорить до свидания, объяснять, не объяснять. И вот особенно в период, когда ребенок действительно закатывает истерику. Ну, во-первых, к этому об этом надо говорить заранее, вот о, о том, что все-таки мама, мама будет уходить. С другой стороны, но даже несмотря на то, что с детьми говорят, они, конечно же, все равно начинают начинают переживать. Вот и здесь очень многое зависит от того, как чувствует себя сам родитель здесь. Если родитель начинает испытывать чувство вины, беспомощности, вот и вот бессилия в этот момент ребенок очень часто это чувствует. Вот. И это тоже может закрепиться. Если родитель, например, несмотря на то, что у него болит сердце за своего маленького человечка, вот ему сложно оставлять и видеть его плачущего, но тем не менее каким-то чудом надо занять эту, эту позицию того, кто, на кого ребенок вот в своей этой трагедии, да, это же трагедия угу, это ну ребенка, да. ну тогда может опереться опереться на отсутствующего даже родителя. Потому что родитель находится у него там, в мыслях, в сердце, да, в представлениях. Вот. И это если уже сформировано, тогда легче. Тогда в принципе, вот эта позиция занимаемая, она говорит ребенку о том, что ну нет, мне тоже не хочется с тобой прощаться, но ничего будет там, все нормально. Uh -huh. Но здесь даже не столько формулировка играет роль и длительность расставания, сколько. Само вот это ощущение самого себя, родителя в этом расставании. Если родитель умеет расставаться вот, и, и э, э, у, умеет встретиться, вот, тогда и у ребенка это не, не продлится долго. Это какие-то первые посещения, например, детского сада, могут быть такими. Или какими. за компанию. Или за компанию. Поплакать, когда все плачут вокруг. А вот... Именно, наверное, вы о том сейчас говорили, насколько я понимаю, и некоторые родители, можно слышать, вот сколько ходит ребенок в детский сад, уже год, два, три. И вот он постоянно расстается со слезами, он постоянно плачет, когда идет в детский сад, просыпаясь утром, первая фраза ⁇ я не хочу в детский сад ⁇ и вот всю дорогу приходит вроде бы все нормально, а вот сам процесс прихода в детский сад очень сложный. Что происходит в этом случае? Ну, с одной стороны, это уже становится, исходя из того, что мы говорили, это становится уже привычным способом для ребенка. Есть еще один фактор, это как родитель сам относится к реализации себя в социуме. Если, если мама, например, или папа показывают, что для них вставать утром на работу, идти туда и выполнять свои обязанности, это невыносимое какое-то задание. Вот, но, ну, ну, Сверхзадача, сверхчеловек ну, да, сверхчеловека. Вот, и, то тогда, и, конечно же, ребенок будет это считывать самого родителя. Поэтому и, и он не, не, для него это будет каторга. Естественно, каждый раз это будет всегда одно и то же. Вот поэтому здесь очень важно с одной стороны показать, что да, это необходимость, к необходимости надо как-то относиться, потому что иногда хочется бывает отдохнуть и не хочется никуда да. идти. Да? Поэтому это отношение к надо. А с другой стороны, все-таки в какие-то моменты, на каких-то примерах, на каких-то это отношения с работой или отношения с любимым делом, это, или отношения с людьми. Вот, но родитель, но родитель каким-то чудом, если у него это есть, должен показать ребенку, что вообще-то реализовать себя куда-то вовне ⁇ это для него радость. Угу. А вот существует ли действительно такое явление или это миф? Не садиковский ребенок, вот по вашему мнению, вот с точки зрения психолога, бывают ли не садиковские дети? Но это, наверное, уже констатация факт, когда дети могут быть садиковские и не садиковские, да, то есть дети, которые могут, могут в этом раннем возрасте в садике себя ощущать, да, и для них это uh -huh. будет что-то приятное. Поэтому это не какая-то предрасположенность. А это уже по, по, по факту того, как это есть, об этом говорят. Говорят, вот ребенок, вы говорили пять минут назад о том, что ребенок ходит, например, в детский сад, и кроме болезни или кроме слез, ничего у него не происходит, поэтому это, например, такой вывод может быть, это не садиковский, не садиковский ребенок. Может ли быть, как поступать родителям вот в том случае, если ребенок очень долго адаптируется к новой обстановке, к детскому саду, вообще плохо входит в новое что-то? Как простимулировать или как вести себя родителям, чтобы ребенок как-то вот радостно не встречал что-то новое, потому что, ну как бы последующей жизни тоже, вероятно, будет бояться всего нового и неизвестного. Ну, прежде всего, пересмотреть способ отношений с ребенком. Пересмотреть вообще-то и заглянуть. Вот, я каждый раз говорю, это, это увидеть, развернуть свой взгляд родителю на себя и на отношения с, свои отношения с миром и кое-что будет понятно. Потому что, в принципе, если, если есть понимание, если человек мыслит и в этой стратегии двигается, тогда он сможет что-то изменить. Тогда он э, не, не будет менять ребенка или чем-то его стимулировать, потому что от того, что мы чем-то стимулируем ребенка или наказываем, или пытаемся его куда-то встроить, или иногда приходят, например, к психотерапевту да, и говорят, сделайте что-то с моим ребенком. Вот. Но каждый раз, когда мы, когда мы даже уже на первичной встрече разворачиваем проблему, каждый раз видно, что это проблема, которая связана э, с отношениями. И что-то, если здесь не поменяется, вот, то очень сложно будет и, и, и развиваться ребенок, например, и в терапии. И если у меня тоже часто, если в альянс не входит э, мама, особенно если это ребенок маленький, вот тогда тогда очень сложно. с одной стороны ребенок в кабинете в пространстве э, психотерапии формируется и что-то и что-то познает, но он же приходит потом назад в те же отношения, он приходит в семью, где ничего не меняется. Угу. Поэтому очень часто я, например, я работаю очень часто в том случае, если все-таки хотя бы какой-то альянс но, но возможен. Потому что я сразу говорю о том, что что-то делать с вашим ребенком, ну вот, не касаясь структуры семьи, просто невозможно. Но люди иногда просто об этом не знают. Не потому что они там что-то не хотят, они просто даже не знают об этом. И на останок, пару парад батькам с этого приводу, я пиццу мог. Если говорить об этом возрасте, то, наверное что важно родителю знать, все-таки знать, вообще понимать, кто такой человек, как развивается ребенок, какие-то, какие, -то, какие -то, наверное, ну, дидактические, какие-то понимания в этом плане должны быть. И с другой стороны, это всегда производить, останавливаться, если вы в этих кризисах и в неприятностях останавливаться и видеть, что же не получается. Это основное, что нужно. Спасибо вам огромное. Да. До следующего четверга. Мы встретимся с вами уже весной. Это будет очень приятно, весело. Желаю вам приятного дня, приятного недели. До следующего четверга. С нами была всегда, как всегда, по четвергам Татьяна Рогожинская, психолог, яка завжди нам порадует, что делать, как делать лучше и как будувати свои отношения в семье с детьми, для того, чтобы Перш за все нашим детям было комфортнейше.